Добрый день, сегодня 16 марта 2024 года, суббота, город Харьков, на улице +2. Сейчас на улице пасмурно, очень сильный холодный ветер и пока без осадков. Солнышко сегодня встала в 5 часов 46 минут, зайдет солнышко в 17 часов 42 минуты, долгота дня сегодня 11 часов 56 минут. Как вы видите, погода нас не радует, сохраняется у нас холод, с утра шел дождь, небольшой, но немного намочило. Сегодня днем будет потепление до +5 градусов, ночью будет до +2 градусов, ветер 2 метра в секунду, влажность 85%. Всем доброе утро, погоду вы нашу увидели. У нас очень холодно, ветер сильный и с утра шел дождь. Дождь шел небольшой, но так ощутимый, очень сыро стало, влажность повысилась. И на улице вообще невозможно находиться. Такое впечатление, что январь или февраль месяц, но никак не середина марта. Сегодня буду помогать дальше Полине. Накапливается уроков много, и у нас уже заканчивается третья четверть по-старому, ну то есть середина второго семестра, когда конкретно у нас каникулы пока нам не говорят, но уже скоро, потому что так учителя намекают. У меня был вопрос относительно, есть ли у меня подснежники. Растут ли? Да, у меня растут они, но поскольку у нас северная сторона, у нас все луковичные вылазят позже. Я вчера специально пошла посмотрела, они повылазили, но еще не цветут. Как только я все обязательно покажу. Сегодня покажу свои пирожочки. Как-то захотелось мне пирожков, вы знаете. Хоть и масляная неделя, но не люблю я на ней печь блины. Вот не люблю. Пеку тогда, когда хочется. Вот. И вот сегодня решила сделать пирожочки. В общем, тесто делала я на воде. Купила я сухих дрожжей. Одну пачку. 12 граммов. Где-то на 700 грамм воды тепленькой. Добавила я туда дрожжи, добавила столовую ложку сахара, немного соли и накрыла крышечкой все это. Вот, оно немножко постояло, и потом частями я просеивала туда муку. Дальше еще добавила 4 столовые ложки растительного масла без запаха и одно сырое яйцо. Все это вымешала. И у меня получилось такое тесто. Оно, знаете, вот скажу как есть, липло к рукам. Я не люблю, чтобы оно было сильно забитое мукой. И оно постояло, поднялось. Это заняло у меня 2 или 3 часа. И начала я делать пирожки. Начинка у меня яблочное пюре. Собрала я все яблочки, которые у меня были, помыла, почистила в кастрюльку и стушила. Конечно, пюре уменьшилось в размерах, наверное, раза в 3. И вот начала начинять я пирожочки. Тесто получилось очень мягкое, я их жарила на сковороде. Вот, не зажаривала, намеренно не зажаривала, но они очень-очень-очень мягкие. Я попробовала 2 штучки. Вот, намеренно не зажаривала. Вот, пожарила только какую-то часть. И делаю я понемножку. Вот сколько влазит на сковородочку. Ну, например, 4-5 штучек. Сначала на маленьком огне жарю. Затем жарю уже, немножко огонь увеличиваю, где-то средний огонь. Сначала накрываю крышечкой, потом крышечку убираю, и так с 2 сторон. Ну, в общем, мне мои пирожки нравятся, и мы с удовольствием их съедим. Всем приятного аппетита! Я утром ответила на все комментарии после выпуска видео очередного о погоде и о том, как у нас дела. Опять понаписывали комментарии. Извините, все сразу не успеваю. Поэтому по возможности сегодня отвечу, завтра. Так что не обижайтесь. Несмотря на такую нелетную, так скажем, погоду, работу никто не отменял. И сегодня у меня работы будет достаточно.
И все вперемешку, опять же, из поля я буду как-то трудиться, помогать ей, объяснять, рассказывать, потому что больше некому, а учителя у нас не хотят этого делать. Вот, плюс хозяйственная работа, хотя бы в доме что сделать. А ту хозяйственную работу, которая на улице, ну, оставим до лучших времен, пока потеплеет, пока у нас тепла, ну, скажем так, не ждать. Холод будет, хоть и плюс небольшой, но я бы не сказала, что на улице очень уж классно. Совсем не классно. И более того, я очень жду, когда же уже придет нормальная классная весна, чтобы можно было выйти во двор, все поубирать. Но нет, ну нет. Что-то в этом году весна к нам запаздывает. То зима чудила, теперь уже весна начинает чудить. Ну ладно, мы ждем. Все равно мы ждем. Я надеюсь, что хорошая и классная погода солнечная к нам скоро придет. Ну, дорогие мои, буду заканчивать видео. Работа не ждет. Вот, сегодня всем хорошего дня. Хорошего, мирного дня. Позитива и добра. И всем пока. До завтра.